Всем привет! Вы на канале Вика и друзья. Сегодня я не знаю, какое качество, но потому что я на телефоне в этот раз, а не на камере. Да, вы не знали, у меня есть камера. В общем, сейчас мы поехали с папой в сад. Я после школы пришла, покушала. И уроки сделала, естественно, и мы поехали в сад. Да, тут холодно. Спрашивают, почему я в розовой куртке? Потому что у меня сегодня произошла трагедия в школе. Не про аварию. Я с вами оговорю. Я просто вообще влог, просто так решила снять. Потому что, сколько это чужую в общем, я решила записать. Потому что я давно где-то аж 3 недели не кладывала. Это, знаете, потому что я, заболела ветрянкой. Что это было очень плохо. Да, вы не знали, я еще не болела ветрянкой. Поэтому сейчас буду очень часто снимать видео. Да, ставьте обязательно лайки и подписывайтесь на мой канал. И еще что я вам хотела сказать, это то, что если вы хотите, как папа шашлык снимает, мы когда ездили в деревню, то мы там зарезали свинью. Да. И вот сейчас папа там готовит. Ну, пошли посмотрим. Так, спускаемся. Грязная машина. Ты когда машину собираешься мыть? Мясо. Мясо, потекли мясо. Мою. А вот мясо сколько примерно будет коптиться? Час где-то. Час? Минут 30. И что мы все это время будем делать? Делать что-нибудь? Что? Мы сразу все вырубили и откопали. Бананчики. Бананы мои. Уже нет их желтых слив. Ну за что? Почему бананчики отцветли? А? Я не понимаю. Боже, это что такое?
Зачем? А, я поняла. Тут дождик был. Да, пап? Угу. Да, что-то у меня дым летит. Я туда плюнул. И сюда. Нагрелся, нет? А там дым просвечивает. Ну, бочка нагревается. И там паук. Паук, ты там сгоришь. Мы там, что ли, паука будем жарить? М? Угу. Мы будем жарить мясо. Замаринованное. Потом все сам маринуем. Пахнет вкусно. О, дыма все больше и больше. Дым на дым. Надеюсь, мы еще одну кошку не найдем. Мы же Тусю тут и нашли. Да, пап? В саду. Папа, а когда Тусю забирать будут? А? Когда Тусю забирать будут? Я хочу ее хозяину отдать. Вот найдется хозяин. Но он по-любому в ВК заходит. А у меня нет ВК. У меня есть WhatsApp, круче ВК. А я не хочу ВК скачивать. Оно память занимает. Ничего не скачать. Нет мяса. А идем сюда. Как ты делаешь салат? Я попробую. Вот смешная вот это. Что это такое? Какой-то... Это птичка! Да? Фу. Птичка свиньи. Это птичка. Вот еще одна птичка. Две птички. Когда-то эта свинья хрюкала. Когда-то. Да, пап? Когда-то она хрюкала. Это точно. Когда-то она хрюкала. Когда-то. А когда? Не помню. Не помню. И что это за бумажка, на которой ничего не написано? И зачем она вообще приклеена? Вопрос. Бумажка с